Добрый день. Дальше в этом видео будет запись Zoom-конференции, на которой я рассказывал о том, как торговать советником Митуша, как его настраивать для торговли по тренду и как использовать индикаторы Blizzard. Есть некоторые моменты, про которые я забыл рассказать, поэтому в этот видеоролик я вставлю дополнительные текстовые комментарии. Также у меня на YouTube-канале есть большой обзор на советника, где подробно я рассказываю о том, как его настраивать. Обязательно посмотрите это видео. Значит, пару недель назад, когда Эдуард Золотов проводил очередную свою конференцию, он рассказал про советника Митушу и сказал два факта. О том, что Митушу можно использовать как советника-скальпера, и о том, что с помощью Митуши можно получать значительно большую прибыль, чем ту, которую там, многие из вас показывают в чатах. Средняя доходность по Митуше, которая считается нормальной вот, на хороших отлаженных сетах, это примерно там, 5-10, иногда 15% в месяц. Это, вот, ну, я бы сказал, средняя и вполне даже достаточно хорошая доходность. Но можно торговать Митушей по-другому, то есть можно торговать намного агрессивнее, и лично мне вот в последнее время этот подход больше нравится. Значит, мы сейчас настраиваем советника следующим образом, то есть есть какой-то депозит, условно это наши там 100% денег, в торговле Митушей используем только маленькую часть, например, только там, 5%, а остальные 95 мы держим на случай какого-то форс-мажора. Если пойдет резкий тренд, если мы захотим подключить другие валютные пары, если на рынке там, ну, опять же, если долгий безоткат цена полетит, вот в этом случае нам пригодятся те самые там 90% оставшегося депозита для того, чтобы выдержать просадку. Но получается так, что Митуша очень хорошо работает в боковике, в боковом рынке, а вот эти вот форс-мажоры и просадки, они появляются только когда рынок движется там, в трендовом направлении куда-то, либо резко вверх, либо резко вниз. Вот. Но дело в том, что боковики бывают 80% времени, а тренды по статистике бывают только 20% времени. То есть, грубо говоря, хороший тренд на рынке только один день в неделю или 4 дня в месяц. И тогда встает вопрос, зачем нам вот 80% времени вот эти вот почти весь наш депозит держать замороженным, то есть его нужно использовать. И подход, который родился, ну, у меня долгий путь в торговле, тоже сейчас чуть попозже об этом расскажу, а подход, который вот родился в голове, наверное, год назад у меня, заключается в том, чтобы взять депозит, там условно наши, сумма может быть любая, ну, допустим, это, пускай это 10 тысяч долларов, вот, я беру этот депозит, я его делю на 5 маленьких кусочков по 2000, 2000 долларов, 2000 центов, то есть 2000 евро, кому как удобнее. Вот. И на один счет кладу 2000, на второй счет кладу 2000, на третий счет кладу 2000 и так далее. Вот 10 тысяч я разбиваю на 5 счетов. Настройки на каждый счет я ставлю по советнику Митуша. Настройки я ставлю там супер агрессивные. То есть никакой там не микролот на старте. На старте выбираю сразу большой объем. То есть так, чтобы это было где-то хотя бы 10% от депозита. На каждую 10% от депозита это на каждую 1000 0,1 лот. Вот. И с этим стартовым лотом, с маленьким шагом между ордерами, я запускаю советника в торговлю. Есть один нюанс. Так, все то, что я рассказываю, я сейчас покажу. Есть один нюанс. То есть я для Митуши должен выбрать направление торговли. Выбирается, это уже там, как это выбирается, это отдельная история, то есть на основе каких-то технических там индикаторов, например. Я выбираю и решаю для себя, что вот сегодня я ожидаю восходящий тренд на евро-долларе или нисходящий тренд на золоте. Я настраиваю Митушу агрессивно, ставлю большой стартовый лот и задаю Митуше торговлю только в одном направлении, например, только на sell. И на этих 2000 долларов включаю Митушу ровно на один день. Значит, если цена, как правило, цена, там,
если день начинается, не всегда цена там сразу начинает падать, то есть она обязательно откатится и только потом будет падать, то есть какие-то коррекции на рынке бывают абсолютно всегда. Вот на этих коррекциях метуша у меня может несколько раз усредниться, то есть набрать больший объем сделок. А если я угадал с направлением тренда, то есть если цена, например, на по золоту полетела вниз, тут я сорву пуш. То есть за одно движение метуша может собрать там и 20, и 30% за один день. Это может произойти очень быстро, буквально в течение нескольких часов, если вот это хорошее движение поймать. Возникают другие вопросы, то есть как определить тренд, в какой момент запускать метушу, то есть об этом сейчас, вот, графики включу, об этом сейчас подробнее расскажу. Вот так. Это, то есть, еще раз, самое главное заключается, как получить сверхдоходность. Самое главное, нужно, во-первых, поставить большой стартовый лот, не бояться и поставить. А во-вторых, нужно для метуши задать конкретное направление торговли, то есть чтобы он торговал только в одну сторону. Вот так вот. Дальше. Так, я чат поглядываю. Если вопросы возникают, вы сразу пишите, я на них буду отвечать. Если с движением не угадал, то у меня вот есть мой депозит, который я могу проиграть. Это $2000. Эти $2000 я слил. Как только я слил, я сразу запускаю второй счет с точно такими же настройками. Вот так работаем. То есть первый счет проиграл, я сразу с такими же настройками запускаю метушу на втором счете, и метуша продолжает торговать в ту же сторону. Вот такой, это главный секрет. И я, честно говоря, знаете, какой интересный момент? Я в чатах, в телеграм-чатах у себя иногда выкладываю статистику по сделкам. Ну, делаю скриншот просто с реального счета, сделки, которые я открыл, и выкладываю в телеграм. Вот у меня бывает так, что я там очень круто напирамидил сделки, то есть цена пошла, я вовремя в рынок вошел, и сделки круто открыл, и доходность у меня просто охренеть какая, очень хорошая. Вот, я выкладываю скриншот в чат, а после этого происходит какая-то херня. Цена разворачивается, и все мои сделки уходят в минус. Ну, вот такой момент бывает. И поэтому, ну, мистика, наверное, какая-то. Порой страшно и не хочется делиться своей доходностью. То есть я метушу использую на своих реальных счетах, я им сам торгую, но не очень сильно хочется мне показывать результаты. Вот так. Еще, знаете, есть такой момент, мне очень, в личку пишут и спрашивают про сеты. То есть я у себя в торговле использую сеты Максима, он их выкладывает в чате метуши. Вот. Ну, я там какие-то параметры по своему усмотрению меняю. Вот. Но многие из вас мне пишут и просят, там, дай сеты. Я сеты свои не даю. По какой причине? Потому что было так уже много раз, и было там с другими советниками, то есть на моих сетах там депозит может быть проигран, а крайним сделают того, кто эти сеты отдал. То есть вот чтобы... Я все-таки за то, чтобы каждый сам настраивал своего советника, чтобы каждый сам понимал, как он работает, вот, и не брал чужие настройки. Вот я за такой подход. Так, сейчас, секундочку. Вот Андрей пишет, мораль проста, зафиксил и только потом выкладывай в чат. Да, да. Так. Сейчас я узнаю, как тут включить демонстрацию экрана. Кстати, большое спасибо тем, кто пишет мне различные идеи по доработке советника метуши. Вот на текущий момент, вот прямо на сегодня, у меня тестируется, я, по-моему, уже говорил, 17 разных версий. То есть в основном используется одна версия советника, а параллельно работают еще 16 версий. В них изменены алгоритмы какие-то, там по-другому усредняются, по-другому пирамидятся. Есть версия метуши, которая умеет локироваться и этот лог разруливать.
Вот, это все стоит на тестах. То есть я с удовольствием реализую те идеи, которые вы мне пишете. Ну, то есть сам всего я не придумаю, и ну, здорово, что вы помогаете. Так, видео видно. Значит, что я хотел показать? Это демо-счет. Так. Это демка. И здесь я хотел прогнать несколько раз советника в тестере. Значит, так. У меня последняя версия Метуши, то есть она у меня единственное, что называется вот так вот, Метуша Debug. Но это та версия, вот с которой, та версия советника, с которой я работаю. То есть такая, на самом деле сейчас такая же, как у вас. Я ее протестирую на евро-долларе со стандартными сетами. Вот, нажимая кнопку «Сброс», сеты, вот все настройки сбрасываются. Тут размер депозита нам сейчас не важен. Пускай это окей. Нажимаю «Старт». Ну и дата у меня стоит. Дата стоит с 3 января. Я нажал кнопочку «Пропустить», чтобы мы вот эту вот всю картинку не смотрели. Ну, кстати, а если здесь скроллить мышкой, тогда вот можно посмотреть, где открывались и где закрывались сделки. Тут все будет нормально. Я эти тесты делал много раз. Вы тоже можете загрузить историю котировок. И на дефолтных настройках Метуша хорошо торгует на евро-долларе М5 таймфрейм. Вот. Ну, если вы ни разу не делали тестов, то когда установите новый терминал, вам сначала нужно загрузить котировки, делается это вот здесь сервис, архив котировок. Ну и там выбираете нужный символ и загружаете его. Вот. И только потом можете, перезагружаете терминал, и только потом только потом тестируете советника. Значит, что здесь получилось? Какие-то результаты. Значит, я сохраню вот этот отчет. Так, сейчас. Я хочу эксперимент один провести, показать, как отличаются результаты, если мы торгуем в разных направлениях. Какие-то предыдущие отчеты у меня здесь были сохранены. Вот, я сохраню новый. Вот это дефолтный сет, то есть сет по умолчанию. И на этом сете советник заработал мне где-то $660. Тан-тан, Paint. Так, еще раз пробуем. Есть такой термин, то есть, ну, кто английский знает, то есть default — это как бы настройки по умолчанию или исходные настройки. $660 заработал мне советник. Так, дальше. Теперь, значит, ну, обратите внимание на кривую баланса. То есть здесь синенькая линия, или вот здесь внизу ее покажу. Синяя линия показывает, как менялся баланс, ну и достаточно стабильно. То есть он рос, где-то были провалы, где-то были даже очень большие провалы. Ну, большие в общих масштабах, да, но в целом достаточно так, стабильная кривая. Теперь я сделаю тот же самый тест, только ограничу советника в настройках. То есть вместо покупки и продажи я поставлю, например, только покупку. Я не помню, честное слово, не помню, какой там тренд был по евро-доллару, но повторю, то же самое. Так. Ребят, я чат не вижу. То есть если вы мне сейчас что-то пишете, я это прочитать не могу.
пишите в Telegram, в личку, я туда поглядываю. Обратите внимание, я сейчас изменил, то есть поставил торговлю только в одном направлении. Советник мне, ну это сразу уже видно, советник заработал $320, там было 660, да, а здесь он заработал $320, то есть в 2 раза меньше, но зато вот эта вот кривая доходности, согласитесь, она более стабильная. То есть как минимум провала, но вот за исключением вот этого в районе 674 сделки, вот за исключением этого провала, то есть все идет достаточно ровно. Тоже сохраню этот отчет. Это были только покупки. Так, и идем дальше. И теперь я запущу только селлы. Все то, что я делаю, вы можете повторить. Так, нажимаю кнопку «Пропустить», смотрю, что будет на графике. Вот, кстати, вот этот провал, который мы видели изначально, он был именно на продажах. Ну, собственно, и ожидаемо, что на селлах сколько? $338, да? То есть, ну, на селлах тоже получили, вот без, за исключением этого провала, более стабильную кривую. Так, тоже ее сохраню. И сейчас расскажу про Blizzard индикатор. Значит, недавно, это как месяц, наверное, назад, в обновлении Митуши я добавил индикатор Blizzard. В настройках он включается вот здесь вот сигнал для входа в рынок, Blizzard сигналы и Blizzard тренд. Сейчас покажу, чем эти настройки отличаются друг от друга. Значит, когда выбирается режим Blizzard тренд, советник сам часть времени торгует только на покупку, сам определяет тренд. Так, еще раз. Когда выбираем Blizzard тренд, советник по этому индикатору определяет направление движения рынка, а дальше, то есть если индикатор показывает рост, тогда Митуша торгует только на buy. Если индикатор показывает продажу, Митуша торгует только на sell. Сейчас я открою чистый график. Так, нет, на евро-долларе какие-то сделки. Вот, на фунте нету. Там был включен минутный таймфрейм, сейчас часовка. Ну и, собственно, когда мы выбираем в Митуше настройку Blizzard Trend, что будет делать Митуша? Вот на вот этом участке, вот от этой точки, вот до этой точки Митуша будет покупать. То есть вот здесь где-то будет открыта сделка на покупку. Если эта сделка закроется, потом Митуша откроет еще одну сделку на покупку. Если вот здесь он купил и сделка оказалась в минусе, то следующую позицию он там усреднит и где-нибудь вот здесь вот купит. То есть самое важное, вот на вот этом интервале Митуша будет только покупать.
только открывать покупки. Конечно, ну, соответственно, дальше вот на этом интервале Митуша будет, соответственно, только продавать. Например, что интересно, вот здесь где-нибудь Митуша откроет продажу, я рисую просто наклонную линию вниз. Вот здесь может быть продажа, вот здесь может быть продажа, там где-нибудь. Может быть, советник вот здесь откроет продажу. Потом цена, лучше стрелочками рисовать, наверное. Потом цена, видите, корректируется наверх. И Митуша вот здесь, может быть, на вот этом росте, там, где 4 белых свечи, тоже откроет продажи. Вот. Наверняка где-нибудь вот здесь он их закроет, вот на этом уровне. И вот на этом росте Митуша тоже снова несколько раз абсолютно точно войдет в рынок на продажу. Вот. А вот здесь с хорошим плюсом их закроет. Вот так. Поэтому я вам всем настоятельно рекомендую обратить внимание на вот эту настройку Blizzard Trend в советнике. То есть и использовать ее. Так. Вот это вот Blizzard Trend. Здесь есть еще Blizzard сигналы. Поясню, что это значит. Если мы выбираем Blizzard сигналы, тогда советник будет у нас открывать только одну сделку. Например, вот здесь вот он будет продавать. Вот здесь вот он на смене цвета будет покупать. Вот здесь вот будет продавать. То есть вот от этой точки вот он будет продавать, а вот здесь будет покупать. Вот. То есть при варианте Blizzard Trend советник торгует, открывает только, так, еще раз, при Blizzard Trend советник открывает много сделок, вот до тех пор, пока продолжается тренд. В случае выбора Blizzard сигналы советник будет открывать только одну сделку на смене цвета. Вот такой момент. Давайте сейчас выберем вот этот индикатор. Давайте сначала Blizzard сигналы протестируем. Хорошими параметрами, я их уже наизусть знаю, просто являются две двойки, 2 и 2. Выберем вариант Buy и Sell по стратегии. Так, ну и все. Остальные настройки не меняю. Безусловно, если остальные настройки поменять, результаты можно сделать намного лучше, но нам сейчас это не важно. Слушайте, нет, важно. Вот первый и усредняющий я поставлю вот здесь вот. То есть, когда мы используем сигнал на первых и усредняющих сделках. Потому что иначе у нас получится так, что первую сделку мы открываем по Blizzard, а все остальные мы открываем лишь бы как. То есть, это не очень правильно. Так, нажимаю ОК, смотрю на тесты. Видите, что характер линии сильно изменился, то есть он другой. Вот эти вот шпильки вниз появились, их не было в Prominence тоже в первый раз. То есть была только одна длинная, сейчас их вот стало больше. Так, ну чего же. Вот, видимо, это та самая шпилька, она в апреле была. Нет. Слушайте, ну, в общем, результаты получили, доходность у нас упала, да, было 600, а стало 350. Где у нас предыдущие результаты? Да, было 660, а стало 350. И сразу сделаю тест, где торговля идет в направлении тренда. Blizzard тренд. Так, пропустить. Смотрим на график. Кстати, да, еще важный момент пропустил. Я об этом рассказывал тоже много раз во время других эфиров. Значит, самое главное, вот когда вы делаете бэктесты, самое главное заключается в том, чтобы получить наиболее стабильную кривую баланса. То есть вот так, чтобы советник зарабатывал плавненько.
Вот. Не должно быть резких взлетов и не должно быть резких падений. Так, получили 473. Угу. Меня, честно говоря, вот эти два пика смущают. Значит, и еще одну модификацию я сделаю в настройках. Значит, сейчас у нас советник торговал, и он использовал сигналы, индикаторы Blizzard по тому таймфрейму, на котором он работал, то есть по 5 минуткам. Так. Я вот здесь вот таймфрейм поставлю 4 часа. То есть в этом случае советник тренд будет определять по 4-часовому графику, а входы в рынок будут уже на 5 минутках. Так, и... Вот эти вот спады, которые мы видим вот в самом начале, на самом деле они всего на $20. То есть они в масштабах этого графика, они выглядят, конечно, какими-то большими, но на самом деле они очень маленькие. То есть это даже не просадка. Так, все, тесты закончились. Да, доходность тоже снизилась. Сохраню как отчет. Это Blizzard. Так, хочу сказать, что этот эфир я никак не готовил, то есть он планировался как ответы на ваши вопросы. И то, что я делаю сейчас, это эксперимент, вот я его провожу впервые. Я после этого эфира еще раз поэкспериментирую с настройками Blizzard, потому что я делал эти тесты много раз там, на других валютных парах, там и на других интервалах. У меня сильно возрастала доходность и сильно менялась кривая. То есть она была стабильной без провалов. Сейчас эти провалы есть, но вот что-то получилось не так. Если я сейчас тесты еще поделаю. Если есть вопросы, задавайте, я на них отвечу. Вот. Демонстрацию я отключу и почитаю чат. Так. Значит, я использую котировки от компании MetaQuotes. Да, они не совпадают с котировками там многих брокеров, и, то есть они не самые лучшие. Я согласен. Так, в моем случае сейчас это, конечно, не скальпер, это просто вариант настройки советника для торговли по тренду. То есть как торговать агрессивно, я рассказал в самом начале. То есть ставим метушу с большим стартовым лотажом и вручную настраиваем, куда торговать. Сейчас я пытаюсь тут в тестере, то есть секундочку, сейчас вам покажу. Слушайте, еще, знаете, если рассказывать про Эдуарда Золотова, то есть я опираюсь на торговые сигналы, которые он давал, во-первых, те, которые он дает на своих лекциях, и те сигналы, которые он дает там по своим торговым системам. То есть, как это обычно происходит, Эдуард проводит конференцию, говорит, я даю гарантии того, что цена пойдет вниз от такого-то уровня до такой-то цены. Вот. И я обычно под это дело ставлю метушу. У меня метуша там ловит 2-3 хороших сделки,
То есть вот прям очень удачные входы где-то на минимумах. И потом я эти сделки метушу отключаю, я их пирамижу, да, пирамидию, как правильно. Вот, как пирамидить сделки, то есть я об этом тоже отдельно рассказывал, лучше посмотрите видео на ютубе, как это делать. Лекцию записывал лет 5 назад, методы управления капиталом. То есть там все подробно про пирамидинг написано. Я сейчас еще раз включу демонстрацию экрана. В чатах, так, Симоненко Александр, в чатах видел использование метуши для компенсации просадки. Можно рассказать, как при этом подгоняют настройки? Так, сейчас расскажу. Еще раз включаю демонстрацию экрана. Значит, в индикаторе Blizzard Trend я поменял две настройки. Вместо двоек я поставил тройки. Потому что двойки я использую для часового графика. Да, здесь 5 минут, нужно какие-то другие параметры подбирать. Так, еще раз делаю тест. То есть я выставил две тройки. Пропустить. Метушу можно использовать для компенсации убытков. Вы просто ставите метушу там на торговый счет, запускаете, настраиваете по тем сетам, которые есть в чате, либо настраиваете самостоятельно метушу там в соответствии с вашими личными убеждениями, а потом просто по итогам каждого дня смотрите, сколько метуши заработал, например, $100, и вы на эти $100 сокращаете ваш убыток. Вот такой подход. Как-то специально подбирать настройки для метуши не нужно, но важно учитывать размер депозита, который у вас, размер свободных средств, которые у вас остались. Значит, с параметрами Blizzard две тройки, вот эти вот спады-то у меня остались. Но в масштабах графика так, они не настолько-то и существенные. А вот эта вот линия баланса, она стала такой, как-то, более растущей. Доходность у нас не выросла, но зато и просадок вот таких резких вниз у нас сейчас нету. То есть если вот таких вот шпилек нету. Еще, кстати, знаете, как важный момент, вот внизу шкала 822 там, или 832. Это количество сделок, которое было открыто вот этим советником. То есть, когда мы включаем и используем фильтр тренда, советник открывает сделок меньше. Ну, конечно, потому что часть сделок отфильтровывается. Вот. И у нас получается больше целевых позиций, то есть больше целевых сделок. Вот здесь, где никакого фильтра нету, в первом случае, то есть, видите, советник сделал в 2 раза больше сделок, то есть он 1600 позиций открыл. Вот. А при фильтрации у нас то есть половина сделок ушла. Когда мы видим такую кривую баланса, то есть, чтобы повысить доходность, мы просто можем увеличить стартовый лот. Здесь стартовый лот там, ну, вообще минимальный, то есть микролотами торгуют, можно поставить больше. 0,02, там, 0,03 и так далее. Доходность вырастет, а просадки останутся такими же. Советника можно купить на сайте MQL5. Да, там он продается. Без каких-либо ограничений по количеству счетов. Вот. Советника можно купить через партнеров в чате Метуши. То есть те, кто помечены как админы, вы можете им в личку написать, и они вам скажут, как приобрести. Слушайте, еще знаете один момент. Снова включу демонстрацию экрана. Так. Значит, когда Эдуард Золотов проводит свои конференции, он иногда, ну, я об этом уже говорил сегодня, иногда дает гарантии на торговые сигналы. То
Но есть у Эдуарда одна торговая система, ну, которая крутая. Вот прям она по моим меркам крутая, и когда там я понял, какие сигналы используются, был, честное слово, был сильно удивлен, хотя то есть, за последние там лет 7 я уже давно ничего не удивляюсь, потому что уже много всяких индикаторов и торговых систем пересмотрел. Значит, сейчас я экран включу. Значит, по системе Эдуарда Золотова ведется торговля на пам-счете. Тоже где-то в чатах я скидывал ссылку на этот пам-счет в Альпаре. У нас, конечно, нет там сотен процентов доходности, но там, по-моему, процентов 15 или 16 с начала февраля за 6 месяцев. Не сказать, что дофига, но как минимум эти проценты есть, и они достаточно стабильно были получены. Значит, на том пам-счете стоит торговый советник. Сейчас. Если этого советника запустить там вот с начала 2001 года, то он рисует вот такую вот кривую баланса. Это сигнальный советник, то есть он ищет ценовые паттерны и по ним открывает сделку. Иногда ценовой паттерн сигнал оказывается убыточным. То есть, и если цена после открытия сделки сразу не пошла в сторону, в прибыльную сторону, тогда примерно через, ну всегда по-разному, примерно через 500, иногда через 800 пунктов открывается еще одна позиция увеличенным лотом. Эту позицию можно, точнее лот в этой сделке можно увеличивать, ну вот в данном советнике лот увеличивается, по-моему, то ли в 4 раза, то ли в 5 раз. Вот, можно увеличивать его в 10 раз, потому что по статистике после каждой минусовой сделки следующая сделка по этой торговой системе точно будет плюсовая. И я на своих личных счетах тоже эту систему использую, то есть я жду, когда там начнется минусовая сделка, и на плюсовую сделку я закладываю достаточно большой объем. То есть и тоже его пирамижу, да, если так можно сказать. Значит, этой системе обучает Эдуард. Вот, там, если вдруг кому-то интересно, можете ему лично написать, он про нее много расскажет. И про эту систему там он всегда говорит на конференциях своих открытых. То есть абсолютно точно, если вы слышите, что Эдуард говорит про евро-доллар и говорит, что где-то будет там сигнал на покупку или сигнал на продажу, и дает гарантии личные, говорит, что вернет деньги, вот знайте, что он опирается вот именно на эту торговую систему. То есть которая за последние 20 лет вот дает такой результат. Ее можно как угодно подстраивать под рынок, то есть можно там одну сделку открывать, можно сеткой торговать. Вот в этом советнике используется самый, ну не тупой, но самый простой вариант. То есть сигнал есть, открывается сделка. То есть объединить бы эти сигналы с метушей, когда-нибудь руки у меня дойдут, но сейчас я это просто делаю вручную. Вот, и то есть очень классно. Вот эта система, ну, она надежная. То есть она надежная за последние 20 лет, а самое интересное, что то, что в нее заложено, алгоритм, ну вот сигнал образования паттерна, я, честно говоря, не могу представить, чтобы он перестал работать. То есть там такая интересная задумка. Вот так. Экран отключил. Господа. Так, чат. Почему на ПАМе, Андрей пишет, почему на ПАМе результаты никакие при волшебной системе Эдуарда? Сейчас. Потому что ПАМ-счет сильно задушен. То есть там риски самые низкие. То есть мы торгуем очень маленьким объемом. Сейчас я попробую этот ПАМ-счет
Открыть. Так, снова включаю демонстрацию. На истории эта стратегия, конечно, выглядит классно. То есть вот она стабильно растет, из сигналов там за 20 лет вон 2500. С начала февраля у нас, ну, сложно сказать, сколько тут сделок было. То есть я так по памяти не помню. Да, вон 16% мы заработали. При депозите сейчас в $4200 мы торгуем там где-то 0,2, иногда 0,3 лотом. Это очень мало. То есть смело можно лот можно ставить в 2, иногда даже в 3 раза больше. И потом его еще в 5 раз увеличивать. Это можно смело делать по этой системе, но мы вот дополнительно перестраховываемся. Есть в наших чатах люди, ну, наверное, человек 5 точно, которые по этой системе руками торгуют. Вот так. И когда мы открыли депозит там на $300, то есть это минимальный баланс, который нужен для работы этой системой, вот, тогда, наоборот, были лоты завышенные. Их нужно было завышать, чтобы была хоть какая-то существенная доходность, потому что компания Альпари без доходности счет вообще в рейтинг не выведет. То есть доходность должна быть. Да, и вот здесь мы поймали убыток там типа в $40, не в 40 даже, в $20 или в $40. Ну, короче, вот такая просадка образовалась, которая не очень приятная. Вот. Но в целом торговля по этой системе очень стабильная получается. То есть я всем доволен. И просто в очередной раз еще хочу сказать, что обучение Эдуарда точно нужно. То есть оно поможет торговать стабильнее и увереннее. Так, в чат возвращаюсь. Советники, которые в Метуше уже оплачены, и их нужно отдельно покупать. Значит, в Метушу встроен индикатор Blizzard. И в Метушу встроен индикатор Дончиана и индикатор БТР. Они внутри находятся, их покупать не нужно. Советник использует торговые сигналы этих индикаторов в своей торговле. Покупать их отдельно не нужно. Но если вы хотите, чтобы эти индикаторы просто были у вас на графике, Blizzard, именно Blizzard, нужно купить. Индикатор БТР лежит у меня в чате. Это там, я когда-то давно этот индикатор писал. Индикатор Дончиана публично известный. То есть его придумали еще 30 лет назад, вы его можете в интернете скачать, там вариантов много. Вот так. У меня есть большой обзор советника Метуши на YouTube, там, где я каждый параметр разбираю. Вот, посмотрите, пожалуйста, тем, кто с этим советником не знаком. Так, ну и, наверное, все на сегодня. Я освою Telegram и, наверное, такие трансляции буду устраивать чуть-чуть почаще. Всем спасибо за внимание. Если вопросов нет. Вон, Андрей скинул ссылку. Тогда всех благодарю. Пока.